чуть утихло уже. Вчера классно, конечно, посейлал, прошелся. О, воет. Вот, ждем завтра, послезавтра, 2 дня. Шторм, ветер до 90 км в час. Сегодня уже был под 50. Сейчас чуть утихло. Вот, ну сейчас тоже хорошие порывчики такие. Сейчас пойдем с кофейком, заодно мусор выбросим. Прогуляемся по причалу. Все люди попривязывали лодки. Хорошо. Я тоже. Снял брезент. Готовимся к шторму. Сейчас вот километров 40 где-то в час ветер. Уже колбасит. Километров 40 в час, а должен быть 90. Брезент снял. Вот дополнительные веревки тут. Все эти веревки нужно зажимать. Парус свернул. Дополнительная веревка тут. Дополнительная веревка сюда. Здесь двойная тоже. В общем, ждем сильный ветер. Тут все зажато. Тут зажато. Ждем сильный ветер. Ну, вчера было класс. Там будет видосик. Советую всем посмотреть. Все подушки с палубы убраны. Тут лежат. Вот дует. Вот брезент. Крыша эта вся тут лежит. В общем, готовимся. Ну, в принципе, я все сделал. Вчера классно походил, скорость была классная, волны классные. Все привязал, переночевал. Сегодня еще пару веревок привязал дополнительных. Вот, и в принципе все. Я думаю, что все уже будет нормально. Можно чухать домой. Не должно быть ничего.
Если какая-то линия оторвется, самый главный угол здесь может ударить. Поэтому поплавки тут. Вот. Все. Шо ще? Все попривязывали тоже по 2 веревки. Вот в лодочках кондиционер работают. Они водичкой охлаждаются. Всегда люди оставляют, чтобы влаги не было в лодках. Потому что мебель портится. Или есть такое осушитель, так сказать. Осушитель режим можно включать тоже. Вот лодка небольшая, да? 2 по 350. Вот прикольные. Если не хочешь, чтобы твоя лодочка была в воде. Типа, ну, не подрасти. Такой индивидуальный подъемничек есть. И лодка небольшая, видно, ему заруливать туда сложно, поэтому у него тоже есть на носу моторчик. Как у нас. Это зачем на носу моторчик? Не понимаю, у него 2 мотора сзади. Короче, захотел, чтобы у него был полный фарш. Каркас интересный. Дерево. Офигеть. Дерево это, конечно. Сколько за ним ухода надо, я просто не представляю. Hunter Legend 35, Hunter 376. О, это прикольное. Ну, у нас лучше, но вообще прикольно. Чик-чирик. Whisker пол у него есть. Да, сейчас чуть-чуть утих ветер, конечно.
Вот наша бандура.